Для нас флиппинг – это покупка недвижимости или инвестирование в нее на достаточно короткое время. Инвестор, то есть флиппер, подбирает определенную квартиру. Чаще всего она нуждается в ремонте, при этом эта квартира ликвидная, то есть она быстро оборачивается. Флиппер делает в ней, как мы говорим, улучшения, приводит жилье в некий порядок и потом перепродает эту квартиру с прибылью. Флипперы для нас — это такие санитары вторичного рынка. Это люди, которые занимаются девелопментом вторичной недвижимости.